И последнее. Опасные аттракционы, героизм на линии фронта и гейзеры в центре Екатеринбурга. События подводят итоги акции «Охота за новостями». Вот очередные темы, авторы которых получили денежное вознаграждение. Свидетелями трагедии в парке Маяковского стали наши телезрители. С американских горок сорвалась тележка. Пострадали 4 человека, в том числе 10-летняя девочка. С черепно-мозговой травмой и ушибами она была доставлена в больницу. Родители пострадавшей готовы обратиться в суд. Свердловчанин, рискуя жизнью, доставил гуманитарный груз и вывез из Украины 9 беженцев, 5 женщин и 4 детей. Самой маленькой девочке 2 года. Он отвез их в город Шахты Ростовской области. Там их приютила российская семья. Выбраться из Украины сами, рассказывает доброволец, люди просто не могут. В городах не прекращаются минометные обстрелы. Земля буквально засыпана осколками от снарядов. У них все очень страшно. Вот эти обстрелы внезапно начинаются, осколки разлетаются. Мгновенно все происходит. Невозможно. Когда пересекли границу, они все просто вообще в счастье находились. Господи, это мы что, мы уже в России, что ли? Это правда. Мы в России. Господи, как это? Они просто вот кричали вообще от счастья. В Арамиле погиб мотоциклист. Как говорят очевидцы, молодой человек, которому на днях должно было исполниться 20 лет, собрался купить мотоцикл, но перед оформлением сделки решил опробовать агрегат и прокатиться по улице. На одной из них мотоциклисту не уступил дорогу водитель маршрутки, сообщают свидетели ДТП. Молодой человек начал тормозить, но у мотоцикла оторвалось заднее колесо. В результате байкер погиб на месте аварии. Водитель маршрутки не пострадал. Сотни жителей микрорайона Химаш в Екатеринбурге уже 1,5 месяца живут без горячей воды. Несмотря на то, что платят за нее исправно. До сих пор горячую воду поставляли с котельной Уралхимаша, пока долг за ресурсы не превысил 400 миллионов рублей. Куда уходят коммунальные платежи, в Екатеринбургэнерго объяснить то ли не могут, то ли не хотят. А жителям Химаша приходится привыкать обходиться дома без воды и посещать общественную баню. Цена была у нас 91 рубль, а сейчас, говорят, с 1 июля будет 97. Я даже забыла, когда она у нас была. И как-то, вот видите, уже мы, вот люди такие, привыкаем. Но вообще-то привычка-то не очень хорошая. Можно и обошивить с такой привычкой. Зато в избытке воды было на ЖБИ. Зрителями коммунального гейзера стали жители улицы Панельной. Струя воды выше 5-этажного дома поднялась над землей в 5 часов утра. Вероятнее всего, прорывы – это результат начатых ночью опрессовок. Это видео прислали нам телезрители. Если у вас есть новость, сообщайте их по телефону 8 800 300 309. Не забывайте, события платят за новости деньги 1111 рублей. Ксения Момат, события, ОТВ.